еще вот такая вот новость в общем ну все равно же все колонии между собой общаются у них у всех везде связи ну видите да что сейчас забирают многих зеков вот эти э, спитеры нижневартовска откуда все в данной ситуации у, уже как бы все равно все зеки они все знают даже если в других регионах в общем это бывшие менты бывшие сотрудники пока пока берут бывших сотрудников заключенных кто когда-либо работал, да, ну, там бывшие те же опера, бывшие участковые, все бывшие, ну, представьте, они беспредельщики, если они еще и преступники, да, и так-то бывшие, сотрудники, беспредельщики, а то еще и, которые осуждены в общем, всю вот эту берут. А таких пока зэков пока нет. Их же вот только всех ходили, вычисляли, да, кто там что, беседовали, отсматривали, ну пока вот этих сейчас всех а потом если что будут тех здравствуйте помните я вам говорила что здесь в колонии это так еще когда весной уже начали да ну так негласно отбирать присматривать зэков вызывали все это тех потом тех начали вывозить с амурской колонии а здесь в местных колониях просто их вызывали, вот этих работу, как проводили там, как относитесь к войне, да, потом. Там, где служили, вот такие всякие документами, они все бегали. С самого начала у них было по плану, что, видимо, они возьмут зеков. Видите, когда еще начали да, работу. Вот у меня тут все это под носом, как говорится, очевидно. А сейчас-то вот пишут, что они берут зеков, да, там в Питере много уже забрали. Чудо. В общем, здесь сейчас вот опять они вернулись к этим, видимо, отобранным зекам. В общем, опять вызывают. Тут вот, комсомольские это, из Хабаровска приезжали, вызывали, как относитесь к военным действиям все такое. То есть, видимо, скоро отсюда тоже пойдут. Будут забирать их. А этих сотрудников 14-й колонии Самурска, некоторых такого переводили по другим колониям. Их уже всех вернули назад. Колония стоит пустая. Точно уже узнавали, там никого в ней нету, странно. А весь персонал, даже вот кто был переведен, и временно это потому, что этих же стало больше. Получается, их колонию да, распределили на Хабаровскую и Комсомольскую. И зэков стало больше, и поэтому они там были временно. Потому что за количество зэков увеличилось? То есть, а теперь их вернули на места, и что они там делают? Кого они ждут в пустой колонии с полным составом работников?